Субботняя история, и она будет про натуральные сланцы, мозаика из натуральных сланцев с естественной поверхностью, без какой-либо обработки. Натуральный скол камня со слюдой златолит. На сеточке подобран по толщине и может использоваться без ограничения. Конечно, есть и другие оттенки, и более гладкие фактуры. Зеленые, вот такие горчичного цвета, вороново крыло. Помимо разных цветов, посмотрите, как блестит, и фактур, они еще могут быть разных размеров, разных чипов, от маленьких до больших. И стоимость натурального сланца, готового к применению как внутри, так и снаружи, от 8 до 13 тысяч рублей за квадратный метр.